Здравствуйте, канал Я Токарь Александр. Сейчас мы рассмотрим, как на станке ЛА 155 F30 со стойкой НЦ-202 изготавливается вот такая вот втулка. В данной втулке у нас присутствует резьба на М3. Естественно, фасочка под нее выбирается. И длина резьбы, отверстие под резьбу идет длиной 10 миллиметров. Длина самой резьбы идет 8 миллиметров. Вот видно накаточка прямая. Это диаметр по наружной накатке 5,5 идет. Здесь за ней небольшая фасочка, с другой стороны просто прямой врез без фаски идет. Это я имею в виду самой накатки. Общий диаметр 4,5 идет, гладкой поверхности. За ним идет канавочка, врез 0,5 шириной. И деталь отрезается. Еще такая вот втулка. Сейчас покажу весы. Новый резец у нас появился канавочный и прямая накатка. В данный момент я поставил станок на стоп подачу, чтобы рассмотреть нам резцы. Вот этот маленький резачок, тоненький. Вот это идет наш канавочный резец шириной 5 миллиметров. Уже готовые пластины есть. Вот. И вот накатка наша прямая. Также по диаметру накатку эту привязываем, касаясь к наружному диаметру, показываем размер, которого она касается. И также длиновой с той стороны, которая ближе к самой цанге, виднает нам. Касаемся до торца после отрезного резца и устанавливаем Z0. Вот сверло длинная она стоит на 2,6. Используется в этой работе инструменты центровка 1, сверло под резьбу 2, самоотрезной 3, подрезной, проходной 4, накатка прямая 5 и канавочный резец